Привет, друзья! Не забудьте подписаться на авторский канал Николая Якименко. Для этого необходимо просто нажать кнопочку подписаться. Мои мальчишечки. Ой, а где они? Родная Десна. Ты мне запрещал или нет? Если ты хочешь, чтобы я что-то узнал, то надо попросить. Ты сказал, пожалуйста. А я и так мокрый, Егор, после арбуза. Я только что себя обмазала. Они еще доедают. Они все время арбуз нарезаны. Итак, наконец, первый шашлычок за это лето. Кто делал шашлык? Коля делал шашлык. Значит, Коля будет кушать. Ты давай, бугорят. Снимаем. Шашлычок и пробу. Кто папа? Леша тоже. Вкуснотища, наверное. Жалко, запах не записывается. Давай. Курятина. Есть охота. О, какие. О, Свет, сними вот эти вот кусочки вкусные. Вкусные-привкусные. Угу. С лучком жареным. Вот оно. Огурчик, помидорчик. И потом
шашлычком еще. Класс. Да? Все, готово, давайте кушать. Наш скромный ужин. Да, выезд на природу. Шашлычок. Семейный. лавашек Да? И Коля. Кефирчики мариновал. Эти нет, эти в маринаде делал. В этой, как она называется, эта штука? Вот еще кусочек есть. Еще немножко. А это ням-ням. Ой. Блин, Света. Леш, вкусно? Взяла. Вилки взяла. И где они? Кулечки. Давай, закрываем пока. Это за бабайка. Это на ком-то что-то несет. Это кто-то что-то несет. Это Кирилл несет. Леш. Смешная шутка, ха-ха-ха. Не трогай. Что это еще раз? Кусок пепла несет. Да, я же тебе говорю, какая-то букашка несет кусок пепла. А ну переверни. Да что вы издеваетесь над животным? Хочу издеваться. Кирилл. Ты его сейчас раздавишь. Да не раздавлю, я же аккуратно. Это что-то типа муравья. только Не, оно он застрял в этом приколе. Боже, кошмар какой. Может, это у нас в мясе? Мясо несут. Нет, я говорю, может, это у нас в мясе? типа муравья что-то, только оно несет кусочек. Вот. Последняя порция шашлычков в кефире. А ну еще раз скажи. Не бухти. Вкусно. Все, едем обратно.